От границы до Мукачева ходит паровоз Понимаете, что мы... понимали, чтобы... по этой узкоколейке Иван Фирцек, когда по-настоящему сел в этот паровоз и доехал по этой узкоколейке до Праги, до Праги. То есть там вот. ходили паровозы, вот от его родного села правда, Прага Потому что это была республика тогда вот. Потом Но... она стала Чехословацкой республикой Словакия присоединилась. Ершавске, район автоматом как бы присоединялся. я хочу сказать другое. Вот вы про рекламу начали говорить. На самом деле не только мы, наша рекламная компания, но честно скажу, мы очень рассчитываем и на вас. Потому что наше вот это сарафанное радио, то есть если вам фильм действительно понравился, рекомендуйте его своим друзьям друзей друзьям. То есть это, на самом деле, единственный шанс, чтобы э, ну, мы увидели наше украинское кино. А согласитесь, есть на что посмотреть. Я думаю, Виктор Николаевич сработал хорошо. Ну, а, получил, прядете, я не буду... А, у вас война, я поки воду горячую спустил. Я сказал, а теперь давай а ты воду... район с горячей водой. Все нормально. Ну, вот. не никого, говорят. Я вам скажу, продолжу то, что говорит Володя. У нас э, сеть э, кино, э, кинотеатров Cinema City э, и э, особо Андрей Дьяченко как бы приняли решение, что если придет группа человека от 25 до 50, неважно, дети, взрослые и так далее, то билет будет стоить 15 гривен. Если будет более 50, будет стоить 10 гривен. То это такие групповые билеты. Притом, видите, люди идут на минус себе в прибыль, чтобы только для того, чтобы украинский зритель увидел украинское кино. Аналогично, точно так же, там Вася Вырастек сделал это, бесплатно школу привел, я там в Запорожье привел, там 4-5 класса своей же школы, потому что хотел посмотреть реакцию именно вот этого возраста на свой фильм. Вот. И так далее, и так далее. Например, нас уже вот когда мы выезжали сюда, в Жовтне кинотеатр в Киеве, привели 400 детей. Это уже директор кинотеатра принял такое решение. То есть, понимаете, говорю, ребята, вот, пожалуйста, это действительно правда. То есть мы, мы пытаемся, поймите, глупый вопрос, сколько когда вы хотите вернуть деньги честно говоря наверное мы единственные кто вернем эти деньги в отличие от ломбарда и всего остального но, потом, но объясню потому что у нас каждый год новый зритель вот и не один поэтому говорю то потихоньку там за несколько там ну, за 10 за 6 лет наверное вернем но дело не в вернуть деньги для нас главное чтобы люди увидели это кино понимаете именно если увидят там и вот видите ребята даже не так-то просто повлиять на то, что они сейчас видят столько, они получают столько информации, что для того, чтобы человек, это дорого стоит, чтобы ребенок в Киеве, в кинотеатре, Житомир встал и задал вопрос. А кто победит, кто сильнее, Дмитрий Халаджи или Иван Сила? То есть они его ассоциируют, Ивана Сила, с суперменами и спайдерменами. Но это рождение, вы присутствуете при рождении нового киногероя. Если дети уже задают, его считают, кто сильнее, Дима реальный или тот от этот, который на экране. Вы понимаете, это, это чудо, которое, ну это не одна пропаганда, не одно, там сколько бабок не бандюхаешь, не, не заставишь человека так мыслить. Когда мальчика спрашивают, что ты запомнил из фильма, в Запорожье мальчик сказал, правда, завжды переможет. Мы не заставляли его. Это вот он сказал то, что думал. Понимаете? Вот поэтому говорю, ради этого стоит детей приводить, и сами приходите смотрите. Понимаете, еще раз говорю, то, что кто-то плачет после этого, это я не старался заставить всех плакать с Игорем Письменным, когда писал этот сценарий, когда снимали. Понимаете, я не знаю, я до сих пор не могу понять, почему люди плачут. Потому что я не добивался этого, у меня не было цели такой. Наверное, я в какие-то другие средства. Но может вот это вот... Понимаете, мультфильмы, для чего мультфильмы? Потому что показывать смерть, это не проблема. При моем 15 лет каскадерской деятельности, из которых я где-то порядка 30 фильмов, был постановщик трюков. Понимаете, что мне сделать взрыв машины? Не проблема. Но вот за счет... Почему сделано? Потому что у ребенка есть образы. Мы рисуем, это образы. Мультфильм, это образы. И за счет образов вы сами уже доигрываете, понимаете ситуацию? Понимаете, вот поэтому вот, да, понятно, конечно, продюсер хитрый, чем арендовать Львовский вокзал, паровозы, 400 человек лучше рисовать. понятно? Но ну, это такая хитрость, которая сработала в плюс. Поэтому еще раз говорю, ребят, огромное вам спасибо, что вы посмотрели, и самый лучший подарок, если вы расскажете, даже не надо заставлять никого. Я не хочу спрашивать, понравилось, не понравилось, вот ребенка спросил, потому что мы для него делали кино. А я не собираюсь вас заставлять говорить. У вас есть свое мнение, пусть оно будет. Плохое, хорошее, у каждого есть свое мнение. Я не против его. Я уважаю любое мнение. Если это конструктивная критика, пожалуйста, я выслушаю. Но по смыслу, мы, как вы чувствуете, так и скажите завтра своим друзьям. Просто пусть придут, посмотрят. Еще раз говорю. Мне для меня, вот и для Володи, и для Васи, главное, чтобы люди увидели а не Юзик там напел, по телефону что-то рассказал. Это лучший подарок, который нам вы можете сделать. Ну, а от себя как скажу что э, я благодарен всем жителям Черноцов, да, которые да. нам помогли, помогали. И, и даже э, державным органам, да, которые и помогали. и даже державным органам, которые нам тоже помогали. Действительно, действительно. И на самом деле, и не вот хорошо. в зале вижу людей, которые снимались, и которые работали на какие вот, и Руслан, буквально за руку нас провел по всем улицам Черновцов, ему отдельное спасибо. И вот водитель Кобылы наш, дорогой, вот все лошади в кадре, это вот его работа, как они... И вот, когда он управлял каретой, ему Виктор Николаевич говорит, а вот можешь на 5 сантиметров ее показывать сдвинуть? Он на 5 сантиметров двигает коня. Это что-то такое ему говорит, я вообще не понимаю, как он с ними общается. Мы поехали когда в Каменец, э, ну, естественно, по моей продюсерской жадности, э, мы говорим, ну, что мы попрем эти телеги-то из Черноговцов в Каменец? Ну, возьмем в Каменце, что телег нету. Приехали такие телеги. Я говорю, ну, ПРСТ, до свидания, давай гуляй отсюда. Я а, вот там приехала такая крутая, почти БМВ, только да, такая, с лошадьми. Лампочки. Боже, Цыганье, цыганская свадьба. Так. Ну не это зря, это видишь? Самое. Ну, извините, что называют это телегами, это какое-то эпиз... ну, Вы заметили, что это я управлял? Человек да. тоже не побоялся. Начало, сначала, сначала да. потом, потом не поискал. Все нормально, бойся, вот я этим занимался. Это моя так работа. Что, э, вот Картина сложилась благодаря всем. Ну и, конечно, отдельное спасибо Дмитрию Халаджи, которого на настоящий момент с нами нет. Ну и Василию Васильевичу. Друзья мои, действительно огромное спасибо всем. Ну, еще раз. участвовал в съемках. Очень приятно. Вот вы посмотрели. Да, может кто-то себя не увидел, может не цель увидеть себя. А вы знаете, что интересно? Если Вася принесет, Вася, неси в плакат, принеси плакат. Соски, а, в в постар... мне не надо это с левой стороны, Вася, Вася с левой стороны бое, Вася. Все, Сейчас такой кусок Да, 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 Вася, да, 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 давай. Обратите внимание, друзья мои. Так пострадал, да? Обратите внимание, где бы этот плакат не был, в какой бы стране он ни будет, черновцы и вы. И вы в ткани будете всегда. Люди черновцов, актеры массовых сцен, они здесь пришел мальчик, который себя здесь нашел. Понимаете? Еще раз говорю, вот это, это придумали не мы. Мы ж, мы ж лохи, мы придумываем другое. Это наш английский партнер, который сказал, оставьте театр. В театре штангу поднимает. Потрясающе, говорит. И вот эти люди, это все осталось. И оно останется на всех плакатах. И на международных также. То есть черновцы у нас остаются до конца. А самое важное, да. даже не то, что это театр там и так далее, а то, что здесь есть люди. Люди черновцов. Спасибо вам, люди черновцовы. Есть какие-то вопросы, что-то как? Я вам буду працюваты с, с... с... Ну, с... профессийным с... актором со всеми актерами работали профессиональные спортсмены, атлеты, Василий Веростюк, Дмитрий Бачу, вони вижу, они на уровне наибольшем, чем профессиональные актеры, судя за эмоциям, которые остались Но как вам было с режиссерской точки зрения работать с ними? Мне кажется, этот вопрос не ко мне, а да, Потому что я-то знаю как, а пусть как за со стороны Василия пусть скажет. Я там в роли актера. Мне абсолютно нормально было. Я Ще раз, мабуть, скажу, досить часто це запитується, вже не в одному інтерв'ю про це говорив. Як, як грати? Як грати, як ви входили в роль? Я завжди говорю і зараз абсолютно впевнений, що найголовніша людина, все-таки продюсер Володимир Необруза, на майданчику це режисер. Тому що режисер завжди бачить, він бачить загальну картину. Кожен. Чи то він професійний актор, чи він не професійний актор. Він приходить і хоче зіграти щось по-своєму, можливо, якісь додати свої власні емоції, але вони не завжди можуть відповідати образу того чи інакшого героя. А от якраз режисер він бачить всю повну картину. І, можливо, я навіть і на майданчику не до кінця розумів, що деколи от Вітя хоче від того чи інакшого актора. Але тепер я розумію, що. Оце, оце все склалося. От, наприклад, ну, я думаю, э, Вова Комаров, да. він, він же комік. Абсолютно О, розумієте, віз. можна було фразу зіграти э, по-різному. Він же говорив веселу фразу. Хлопчик, гастролі — це найвеселіше, Щастя. Най найвеселіше свято Щастя. в житті а, артиста. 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 Можна було це як комік сказати весело, але він це сказав абсолютно де, без емоцій. Тому що 100% про це сказав э, Вітя. Сказав от, зіграти таку драматургію. розумієте? От, зіграти, э, Сказати веселу, веселу фразу абсолютно без емоцій. От. І я ще раз говорю, що э, актор грає тоді, коли він слухає, хоча слухати можна, не завжди чути. Коли він слухає і чує режисера. режисер, ну, така моя відповідь. Я вам скажу, що після цього, как сказал Боря, сказал Барский, он говорит, ты знаешь, Витя, я сыграл, ко мне подошли, говорят, Боря, ты по-другому играешь в спектакль. Что это какое-то другое, они сказали, при том другое в хорошую сторону. То есть они вдруг, они когда выходили, говорю, ребята, вы идете сейчас общаться со зрителем. Они, к примеру, там играли в Одессе. Мы, видите, сидим здесь, мы не можем, знаешь, у нас не ласковый май, которых можно планировать. Поэтому как спланировать такое? Поэтому я им сказал, ребята, будете идти, забудьте, что вы клоуны. Вы актеры. Вы актеры, сыгравшие в полнометражном кино. И будьте сами собой. Не надо быть звездами, не нужно комиковать, шутить. Придите спокойно. И представьте фильм. А когда вы выйдете в конце, я думаю, они сами уже будут, будут готовы увидеть вас другие. И Боря сказал, ты знаешь, как интересно посмотреть когда ты входишь, только вот приходишь, смотришь на зрительный зал, а потом смотришь на финал, как люди другие глаза, какие у людей. у людей меняются глаза. Понимаете? Вот это вот самое главное. Притом Одессу не так-то просто пробить. Как можно а я скажу, как продюсер следующее, что, понимаете, вот, к примеру, Борис Барбарский и Владимир Комаров, каждый из них говорит фактически по одной реплике. Ну, то есть, в общем-то, как бы, если рассматривать с точки зрения фильма, это чистый бэкграунд, который, в общем-то, мог бы сыграть любой актер. И, поверьте, в Киеве не было как продюсер, было бы выгодней взять ну, кого-то на эти роли, кого-то. Но когда мы первый раз смотрели картину уже со зрительным залом, и я рядом сидел со своими продюсером, и я говорю, блин, ну у нас и бэкграунд, конечно. У нас народные заслуженные артисты в бэкграунде играют. А он говорит, не зря. Потому что веришь, веришь тому, что происходит. И все-таки, знаете, ту эмоцию, которая вот в них недореализована, вот недоснята, они работали на, не на 100%, а на 200%. И я думаю, что вы это видите. Так что все было не зря. Сейчас я просто хочу почитать кое-что. Боря Барский, вот он сегодня прислал письмо, я думаю, что это отвечает, как бы мы... В нашем лице многие актеры тут стоят, и Оля Сумская, и Богдан Бенюк, и все-все-все, не буду всех перечислять. Я видел лица людей до просмотра фильма и после. Груз проблем, усталость, безразличие в течение полутора часов. Полтора часов вдруг сменился на любовь, теплоту, внутренний свет. Вот это и есть самая большая награда создателя фильма. И я бесконечно счастлив, что вложил в это чудо кусочек своего сердца. Когда-то очень давно я написал такое четверостишье. Судьба артиста это та еще фигня нелегкая. О, если бы вы знали, сыграть в плохом кино, Господь берег меня, хорошее вообще не приглашали. По правде, судьба не баловала меня ролями. Но я не сильно парился по этому поводу. И вот, наконец, я сыграл в фильме, который очень долго, которого очень долго ожидал. «Иван Сила» — это не просто хорошее, светлое, доброе, умное кино. Это кино, которое учит нас гордиться своей страной, красотой и величием истории. И памятью о тех прекрасных, сильных и великолепных людях, создававших эту же историю. И еще отдельное спасибо Александру Гаврошу, Виктору Андреенко, Игорю Письмену, Володе Филиппову. Василию Веростюку Диме Михаилу и всем, Ранаджи. всем, всем, кто разбудил нас эту память. Вот. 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 То есть, понимаете, это... Я не буду читать, что сказали люди, вы сами знаете, вы сами, у вас есть эти мысли. Я просто сказал, что как бы я не имел права сказать о тех людей, которые остались за кадром. Поэтому, ну не за кадром, а те, которые не с нами. За кадром имеется в виду сегодняшнего дня. Поэтому еще раз вам говорю, огромное спасибо, что вы пришли, потому что вы наши э, партнеры в фильме, вы наши актеры. Я никогда не говорю массовка. Я всегда говорю, и я сейчас вам это докажу, что актеры массовых сцен. Да, слушаю вас. Вы хотели что-то сказать, девушка? Примал. Как бы я хотела спросить. Да, пожалуйста. Вы снимали «Территорию мельца» Нет, Франківски не снимали. Мы снимали в Холминца, в Ивано-Франковске. Да нет. В Ивано-Франковске мы не снимали. Саразин, мы едем завтра в Ивано-Франковск. В Франківске только я снимаю. С Васей Бендесом и Бенюком. Бенюк сказал, вот это должно быть 2Б сниматься. Я говорю, кто-кто? Ну, Бенюк и Бендес. А у меня снялось 3Б. Бенюк, Бендес и Беростюк. Да. Сейчас я э, хотел показать. Да-да. Вот смотрите, вот есть такая сайт. Иван Сылов. А, Ребята, мы смотрим в ролях. Включаю в бролях. Чтобы вы понимали, что я злопамятный. Мы видим. Видите, сейчас вот, загрузится. Куча актеров, которые снимались в фильме. Тут, короче, фотография сейчас загрузится окончательно. Вот. Сейчас покажу более так И Вот, смотрите. У нас получается вот. Мы смотрим всех актеров. Вот пошел Дима, то-то, то-то, Милка, меня даже увидели, Васька проскочил. Все нормально. Вот идут, идут. Потом у нас идут эпизодники без фотографий. Меню, вертинский. А потом идете вы. Актеры массовых сцен. Актеры э, массовых сцен. Не массовка, актеры массовые. Массовке сделалось близко 4000. Вот. Я даже на сайт стал. Что... Ну что, друзья мои. Спасибо. Отдыхайте, у вас сегодня праздник, день города, вас поздравляют. Познаком... О, кстати, я хочу прочитать еще одну фигню. Я ну, думаю... в общем, вы прошли, а он еще вам прочитал. Не-не-не, я только прочитаю одну, если вам интересно, я Конечно. только одну вещь прочту, которая вам будет интересна. Будет все снимемся, все, все сделаем. девочка, не могу. А -а -а. Сейчас, все сделаем. Смотри, тут, вот я вам хочу прочитать. Во-первых, во вы сразу, вот вы уже попали на наш сайт, стоили, уже который стоял один. Но сегодня приходил один человек, зря ты кулиняков сюда поставил, ну ладно. Сейчас. А? Которого вы очень хорошо знаете. Открываем. На Черновецкий э, Черневицкий... примеру пришел первый заступник губернатора области Георгий Галиц. Знает. Ото от сьогодні сказав фразу, яку я принципіально записав. У Чернівцях 45 шкіл, 43 я не помню точно, які повинні подивитися це кіно, українське кіно, справжнє українське кіно. І я не згоден, що ця кінострічка для дітей, фільм і для сімейного показу, бо дорослим теж буде цікаво, як і дітям. Дякую творчій групі та особисто Віктору Андрієнку від Чернівців. Це найкращий подарунок на день народження нашого міста. Дійсно, у Чернівцях можна знайти все: і Паріж, і Прагу, і Америку. Дякую від Буковини та міста. Сьогодні їдемо у франківську. А, давай, давай, довгий